Вітаю вас, друзья, вы на канале ПМК Политика Музыка Книги. Сейчас она активно общается с Донецкой публикой. Россия обещала освободить и сделать регион процветающим. Но разве это процветание? И самое страшное, знаете, это мои наблюдения, может быть, кто-то с мной не согласится, но Донбасс достиг так называемой точки невозврата. Путин убил тысячи местных в боях против сил обороны Украины и продолжает мобилизовывать дончан. Задействовали этих мобилизованных людей из Донецкой Народной Республики. В штурмовых операциях погибло больше 200 тысяч Мужчин, які були мобілізовані і відправлені воювати. Но ти можеш це остановить. Сражайся в составі організованого подпольного движения АТЕШ і будь серед своїх. Вступай в АТЕш. Дякую за перегляди. Друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі.